Отбывающий наказание в Запорожском СИЗО предпринял попытку побега. Сотрудники изолятора оперативно задержали беглецам. По такому сценарию отрабатывали внештатную ситуацию запорожские пенитенциарии в рамках практических занятий. На семинар Запорожское СИЗО прибыли начальники изоляторов и первые замы начальников управлений из семи областей Украины. Место проведения сбора выбрали не случайно. Пенитенциарная служба взяла курс на реформирование, а здесь коллегам из других областей есть на что посмотреть и взять на вооружение. Запорізький слідчий ізолятор може бути в багатьох питаннях прикладом для інших установ. За досить короткий період часу проведений значний обсяг робіт. Планів в них багато. Я думаю, що в подальшому це буде одна з найкращих установ по нашій системі по Україні. Однако и на сегодняшний день сделано немало. В качестве примера демонстрируют недавно отремонтированные камеры для транзитных и пожизненно заключенных. Заслуживает внимания и условия содержания отделения хозобслуги. Тех, кого после приговора оставили отбывать наказание здесь. Своим опытом готовы поделиться, говорят запорожские пенитенциарии, если коллегам понадобится помощь. Показывать начальникам следственных изоляторов что-то новое очень тяжело. Люди здесь приехали, которые не первый год служат, и чем-то их удивить, конечно, это надо приложить максимум усилий. Но все же основа СИЗО ⁇ это не стены, а сотрудники. Многое зависит именно от их навыков. Сегодня будет отработано пять учебных программ. Освобождение заложников, массовое неповиновение, побег из-под стражи, ну и еще несколько мероприятий. Согласно первой водной, осужденный из отделения хозобслуги, занимающийся прополкой лука, решил сбежать, воспользовавшись самодельной кошкой. На полпути его замечают, в погоню бросаются двое сотрудников специальной группы. Предупредительный выстрел, задержание, обыск, конвоирование, допрос. Побывавший в шкуре беглеца офицер Курбатов говорит, никому не советовал бы пытаться сбежать. Задача сложная в связи с тем, что отрабатываются постоянно в системе служебной подготовки действия личного состава при различных ситуациях. В данном случае вы видели отработку побега хозобслуги. В последнее время наблюдается тенденция к уменьшению спецконтингентов в следственных изоляторах. Так, за период с 9 января 2012 по май 2013 в украинских СИЗО стало на 12 тысяч человек меньше.